Ныне важен всего один вопрос. Клянетесь ли вы своей жизнью, что говорите правду? Отец пророчил мне счастливую судьбу. Я вышла замуж. Я была хорошей женой. А потом моя страна подвергла меня осуждению и позору. Да услышит меня весь двор! Я сказала правду! Тебя обвиняют в чудовищном преступлении. Жак Легри вошел в наш дом. Он набросился на меня. Обвинения ложные. Я говорю правду. Истина не имеет значения. Сильный всегда будет прав. Это надо уладить без шума. Я не виновен! Я требую дуэли насмерть. Если пойдете в бою, вашу жену ждут страшные последствия. Один из нас солгал. Так пусть Господь нас рассудит. Ты мне не веришь. Ради тебя я рискую жизнью. Ты рискуешь моей жизнью в угоду своей гордыне. За лжесвидетельство вас сожгут на костре. Заживо. Я не буду молчать.